К сожалению, да, проиграла. Что скажете о работе своих подопечных? Ну, что скажу, что три игры выиграли подряд, сейчас проиграли. за своих двух детских ошибок, которые совершили И Первый гол, второй гол. И еще были моменты, где особенно центральные защитники разбирались ситуации получили моменты при определенном преимуществе территориально, но, могу так сказать, много моментов мы тоже не создали. Поэтому не только защитить, виновата вся команда, потому что надо было добавить агрессии, надо было добавить огонька. И если но надо все команда собираться. Еще вопрос. Многие руководители вашего ну, футбольного клуба в свое время были в структуре футбольного клуба «Арсенал». Возможно, для них был матч принципиальный, как вы думаете, были ли перед матчем какие-то желания? Ну, я вам скажу так, что для нас все матчи принципиальные. И у нас через игру какие-то команды, в которых у нас все были руководители, тренера, все футбольные ребята, в половине команд Украины. Все команды принципиальны, мы не делим на то, что там какие-то есть нюансы. Против всех команды. Спасибо.